Они не успели яму вырыть, не успели, в общем, а воскресенье не убивают, не расстреливают, это у них нерабочий день был. И эта женщина, эта женщина подошла к окну, а это была гестапо, там было, ну, как вам сказать, <мышленно> э, это, ну, зерно, зерно сохранялось в селе. Большие решетки на окнах, чтобы мешок не пролез. Она подошла, эта женщина, и говорит, «Ты знаешь, Лиза, гвоздики вынимаются с этой стороны». Это в субботу вечер. И мы, я постараюсь вынуть эти гвоздики, и мы постараемся удрать. А гестапо было напротив, собаки, все это немножечко. Ну, я не знаю, если вы там были, так вы видели. И она это вот, и ночью, Говорят, что перед смертью не спят, не могут уснуть. Мы как-то легли и проснулись, уже было утро. Но наше счастье было, что это было воскресенье. Вы знаете, наверное, Бог так давал, чтобы я осталась жива. Потому что все как-то подходило так. Все, мы уже трах не могли. Эту женщину вызывали, она сказала, что у нее дети есть били ее, она окровляла на я приходила. А я сказала сразу немцам, что я где дома. Но они бы проверили, они бы поехали в новую прыгунку, проверили все. Но это был выходной день. Напротив понедельника, ночью, она вынула эти гвоздики и меня протолкнула. Голова прошла, а плечи нет. Она мне сказала, сожми плечики и она меня подтолкнула и выпала. Она меня просила, вы знаете, я это не скрываю, может быть, это моя вина, может быть, и нет. Все-таки я ребенок была. Но я по-честному все говорю. Она мне сказала, ты будешь стоять с той стороны и поможешь мне вытянуть меня. Но я когда выпала, собака залаяла. И я услыхала немецкий. И я испугалась. И был высокий забор. Я не знаю, как я выкарабкалась. И это вот и выпало. Это уже было, наверное, где-то конец сентября. Уже холодно было. Уже иней на земле. Я босая в маечке, в юпочке, без платочка, без ничего, и бежала.